Большое детское творчество. Вот уже 10 лет радует своим искусством замечательный хореографический коллектив «Зори Кавказа». А бессменным руководителем этого ансамбля является заслуженный работник культуры Кабардино-Балкарской республики Мартин Хамоков. Мы в Республиканском центре детского творчества и юношества. Мартин Хамоков, заслуженный работник культуры Кабардино-Балкарской республики, уже в течение 10 лет бессменный руководитель образцового ансамбля народного танца «Зори Кавказа». Мартин, ну, я знаю, что ваше творчество началось не с «Зори Кавказа», а намного раньше. И все-таки почему вот в вашей судьбе так получилось, что все-таки народные танцы? Ну, вы знаете, в общем-то, я сам с детства начал танцевать. Работал в государственном ансамбле танца «Кабардинка», в военном ансамбле танцевал. Ну, а потом, когда ушел со сцены, то я руководил, конечно, и взрослыми коллективами, но все-таки дети меня больше привлекали, я отдал предпочтение детям. И уже где-то на протяжении почти 20 лет, в общем-то, работаю больше с детьми, чем со взрослыми. Работа — это всегда есть работа. Если не будет строгости, если не будет дисциплины, то не будет результата. Это само собой. Но мы находим время, когда и с ними и пошутить, где-то и посмеяться, и где-то расслабиться. Это тоже возможность мы своим детям даем. Не всегда мы, конечно, строго там, деспотично к ним относимся, но требования, конечно, мы... Наш подход к ним именно профессиональный подход. И требования профессиональные, потому что
У нас поставлена работа так, что дети начинают сразу заниматься в школе танца. Со школы танца мы после сдачи экзаменов, они переводятся в студию ансамбля «Зори Кавказа», а уже со студии, значит, прямая дорога в ансамбль. Вот так 3 этапа. И, во-первых, большее количество детей мы имеем возможность охватить, увидеть, не упустить таланты. И многих детей этим самым мы отрываем от улицы и приобщаем к искусству Кабардино-Балкарии. У нас где-то до 250 детей мы задействуем в этих школе танцев, в студии и в ансамбле. В общем, где-то до 250 детей мы охватываем на сегодняшний день. Это уже 4-е поколение ансамбля, который вот сейчас вы видели, который танцует. Многие наши выпускники на сегодняшний день танцуют в государственных ансамблях танцев Кабардинка, Кавказ, Балкария, Джами. И нам очень приятно, что наши дети, в общем-то, нас не подводят и не на последних ролях, вроде работают прекрасно в этих коллективах. И надеемся, что мы в дальнейшем будем растить достойных преемников в эти коллективы, и они с честью будут продолжать нести знамя искусства Кабардино-Балкарии не только в Кабардино-Балкарии, но и далеко за ее пределами.
دخاوة عبورة تغفاجة نفس الفردي كودرباجة حاسة تروي بوتوي كابتر مبوتوي شيادي كفاجة Важами джабурджа бушквас, хати важа рубушквас, шинавам сынысу агуавар сасыты варады рады капусквас, шинавам сынысу агуавар сасыты варады рады капусквас, агураты капажа, насы перди квадр-пажа, хасва карви потуви, кадерну потуви, жиати капажа. Салам алейкум жизоа, сыты куквата жизоа, адыга жизаху хабардани ваху сивори дада жизоа, адыга жизаху хабардани ваху сивори дада жизоа, агураты гапажа, насы перди квадр пажа, хасва карви потуви, кадерну потуви, жиаты гапажа. دعوة سيتو مقاجر دخاوة حاترم فتاهو بقادر يشاهو سيتو مقاجر دخاوة حاترم فتاهو بقادر يشاهو سيتو مقاجر دخاوة عبورة تغفاجة نفس برزي كودر فاجة حاسة تروي كودوي كابدر مقودوي زيادة غفاجة عبورة تغفاجة نفس برزي كودر فاجة حاسة تروي كودوي كابدر مقودوي زيادة غفاجة حاسة تروي كودوي كابدر مقودوي زيادة غفاجة. Знаю, что ансамбль ваш пользуется большой популярностью, и это, в общем-то, говорит само за себя. Это поездки за границу, и в Польшу, и в Турцию, и многие другие поездки, где вы представляете честь нашей республики, показываете народное искусство. И, тем не менее, когда профессиональный взрослый коллектив едет, это одно, когда дети со своим неповторимым темпераментом, это совсем другое. Ну, вы знаете, во-первых, дело в том, что вот дети взрослые, это взрослые, они работают, они получают зарплату, у них какие-то определенные требования. А дети, это, понимаете, это вечно непредсказуемый материал. С ними очень интересно работать. Тяжело, конечно, работать, и очень интересно, потому что можно очень много с ними лепить, как говорится, но не нарушая, конечно, канонов хореографии. И над чем мы работаем? У нас в репертуаре и детские народные игры есть, и какие-то сюжетные, игровые, шуточные танцы. Мы сейчас вот работаем тоже. Планируется очень интересная постановка, значит, Юнизера Хуйцикура, тоже вот по детской сказке. В старшем поколении, которое выпустили мы, у нас даже по нарскому эпосу был такой танец, он как поэма была, «Сказание Даханава». Вот. Сейчас, конечно, тут еще надо отходить от возраста детей. Не каждый танец приемлем в исполнении детей. И нужно очень точно, четко, как говорится, подбирать репертуар детям. Потому что если, допустим, любовную сцену детям, конечно, естественно, не дашь, нужно уметь тонко подобрать, и чтобы и по их психологии, как говорится, это было воспринималось. И в эстетическом отношении, и в культурном отношении, и в духовном. И сохраняя именно все свои народные традиции. Традиции мы в репертуаре не только танцы Кабардино-Балкарии изучаем с детьми, но изучаем танцы народов Кавказа. У нас в репертуаре есть и абхазские танцы, и чеченские танцы, и дагестанские. Почему вот мы и назвали ансамбль именно «Зори Кавказа»? Он соответствует репертуару ансамбля. Мы даем возможность детям ознакомиться с жизнью, бытом, обычаями, традициями не только своего народа, но и народов, живущих на Северном Кавказе и Закавказье. Вот этим мы просто расширяем, я думаю, кругозор наших детей. Ну и все-таки душа народа, наверное, как-то передается посредством танца. Какие-то движения, особенности быта и культуры. Естественно, и это однозначно, что это передается, потому что мы, прежде чем ставить какой-то танец, мы объясняем, почему это именно так танцуется, почему вот этот элемент соответствует этому танцу. А вот этот элемент, допустим, ну не как в кафу, ну нельзя ставить элементы танца исламей, допустим, так, или там придать чеченский характер или абхазский характер.
у каждого народа, у каждого танца есть своя характерность исполнения того или другого танца. Поэтому, а свое родное, естественно, они глубоко изучают, прежде чем делать какую-то постановку, мы глубоко, дети, изучают, почему именно этот танец танцуется именно вот так. А потом уже, когда они уже начинают осмысливать, они нам даже начинают иногда даже ассистировать. Сами дети, мы их увлекаем не только учить этот танец, а учиться и мыслить об этом танце, и нам ассистировать, как вот иногда они даже интересные вот движения, там вот мы начинаем какие-то связки, комбинации, этюды. Я говорю, а Мартин Борисович, Леонид Николаевич, там, Хасан Умарович, а можно мы вот так попробуем? Посмотрите, вот может быть так интереснее будет. Там Алла Аскербиевна, вот посмотрите, вот наши ручки вот так вот, может быть мы вот так руками сделаем. И вот так вот рождается, как говорится, вот они начинают сами тоже мыслить. Мы даем возможность им не только как роботам, как говорится, заведенным куклам восковым исполнять какой-то танец, а даем возможность мыслить, думать, жить, входить в образ. И если не будет образа, если не будет характера, манеры исполнения, грамотность, вот это все неосмысленно будет, то и не будет танца, он просто будет набор движений, и это будет уже не хореография. Мартин, ну вот «Зори Кавказа» — это все-таки коллектив не только детей и Мартина Тхомокова. Я смотрю, что прекрасные музыканты с вами работают, прекрасные балетмейстеры. Вокруг ансамбля очень много родителей, которые приходят на репетиции, на концерты, наверное, как-то поддерживают ребят. Да, естественно, большую нам работу в нашей работе, и очень большую работу. В первую очередь, конечно, это, естественно, администрация нашего дворца во главе с нашим прекрасным директором Кларой Дальбиной Калмыковой, которая очень большое внимание уделяет коллективу и очень заботится о коллективе. Не только потому, что он Зори Кавказа, или не потому, что он лучший там или хуже, а вообще она ко всем подразделениям очень с вниманием, с пониманием всегда и подходит, и относится. И мы благодарны ей за ее понятие, за то, что за оценку того труда, то, что мы делаем в работе с этими детьми. Очень малую, как говорится, долю своей лепты в воспитательной работе оказывают нам родители. Мы общаемся с родителями, у нас есть родительский комитет, родительский актив. Они постоянно в курсе всех событий, помогают в оформлении декораций, реквизитов. У нас нет разграничения, что ты вот лучший, значит, а любимчик. Нет, у нас все любимые, и всех мы, как говорится, и когда надо и поощряем, когда надо и поругаем. Вот. И это не дает им возможности заболевать звездной болезнью, именно яркой индивидуальности мы не выражаем. Потому что мы хотим, чтобы они выросли добрыми, порядочными, чистосердечными, гостеприимными, радушными людьми. Это самая главная наша задача. Не главная самоцель из них сделать профессиональных танцовщиц или танцовщиков. Нет. В первую очередь сделать из него хорошего человека, доброго, красивого душой. Это самая главная наша задача.
выпускников, которые на сегодняшний день выпущены, ни одного нет у нас ученика, который ниже техникума бы пошел учиться. В основном все высшие учебные заведения, и техникум это самый низший предел. Вот. И раньше мы просто выпускали после 11 класса, а теперь, значит, мы решили, вот и администрация нас в этом поддержала, что те выпускники, которые не захотят идти в государственные ансамбли, а будут учиться в высших учебных заведениях, но продолжать танцевать у нас, мы хотим сделать и старший состав ансамбля «Зори Кавказа» и держать его при дворце. Чтобы мы могли встречаться не только с детскими коллективами, но и взрослыми составами, молодежными, встречаться со студенческими ансамблями разных республик, разных народов. Ну что ж, Мартин, мы поздравляем вас с наступающим десятилетием. Это, конечно, большой праздник, и я думаю, мы будем его тоже освещать в своей программе. И хотим пожелать вам дальнейших успехов. Мы рады за то, что у нас есть действительно такой ансамбль, красивый ансамбль, красивые танцы, красивые люди здесь работают. Успехов вам! На прощание я хочу пожелать всем жителям нашей маленькой, солнечной, прекрасной Кабардино-Балкарии здоровья, счастья, долгих лет жизни. Наши двери всегда открыты, как и наши сердца. Если ваши дети хотят заниматься искусством, добро пожаловать. Мы ждем ваших.
سيقوم زادت سيقونا ساغو سيبتا غساو دخل دخل سويت دقل دغافا دغافا دقل دغافا دقل دغافا دغافا ويت عصفاني ما ترقصوش يتحقوا كودر قدوش خناش داخر أقوم بتاتا ودقل دفن سكويت دقل دغافا دغافا دقل دغافا دقل دغافا دغافا ويت خنا وما غنشاف خنا مسيقوم زجيت سيقونا سيقو سيكتا فتاو دقل دقل نسكيت دقل دغافا دغافا دقل دغافا دقل دغافا دغافا ويت Комсияна дахарас, хасга дахар сасигал, комсияна апарас, хасга дахар сасигал, комсияна апарас. Указоте кусасапчами сарас, указоте си асапчами сарас, указоте си асапчами сарас, указоте си асапчами сарас. Мама моя, приласкает, пожалей, милая мама моя, приласкает, пожалей, милая мама моя, как же люблю я тебя, и тебе как дарю, солнцу тебе подарю, милая мама моя, как же люблю я тебя, и тебе как дарю, солнцу тебе подарю.
Впереди у нас очень большая работа, поэтому, пожалуйста, не расслабляйтесь. Спасибо оркестру. До свидания. Готовились? Собираемся.